Начинаешь писать, и все строчки с того же слова, и все песни, все с той же ноты, и картины с того же тона. Это значит, что все не ново, и сменяемо, и весомо. Это значит, что завтра вторник, а в четверг начинается лето. Это значит, от солнца, от рассвета и до рассвета быть простым — это очень честно. И линованная бумага режет память, как небо шумит. Молчание стоит 27 миль, так и года всего лишь тише. Начинаешь писать, поднимаешь взор, и молчишь, и молчишь, и молчишь.